Що середи. Як лише стемніє о десятій вечора. З'являється він. «Закон Законський. Найтитулованіші пісні та виконавці світу. Найкращі твори усіх часів та народів. Про музикантів, музику і життя. Закон вексклярського. «Слухай Київ. 98!» У Києві 20-та година. Про муз...» Справжній радіо часопис про сучасних музикантів, розмови про музику, життя і творчість. Про муз» з Ірою Ганах. Теплий ламповий радіоглянець. Про муз» Версія 2.1 на Київ.ФМ Друзі, вітаю! Це вечірнє шоу про муз». Мене звати Іра Ганах. І сьогодні до мене в гості завітав Євген Євген? Єгор. Сьогодні можу бути Євгеном. Sorry. Сорі, вибач, будь ласка, спочатку. <laughs> Друзі, це вечірнє шоу про муз. мене звати Іраганах. І сьогодні до мене в гості завітав Єв Єгор Гавриленко. Вибач, я не можу сьогодні з першого разу його вимовити твоє ім'я, але ака Лейзі Джизес. Я Євечек. знаю, що ти любиш розповідати цю історію. Чому раптом ти став Лейзі Джизесом? Ну, принаймні, мені Діма Стойловський прожав всі вуха про те, що тебе а, так можна так. про це запитувати. Ти мало mm. не єдиний артист на українській музичній сцені, кого можна про це запитати. Mm, ну, что, как бы лучше же объяснить, чтобы никто не думал, что я какой-то богохульник. <рес> <рес> а були прецеденти, коли думали? Не, ну как бы всех же по-разному относятся. Опять же, таки, у нас такой менталитет, и в ДНК есть этот элемент, что мы любим кого-то покритиковать, сказать, что ты там то, да, все, что-то этот. Поэтому у меня все просто. История такова, что залейзи, потому что я ленивый. раззнаешься да признаю себе напоминаю чтобы mm -hmm. себя аккумулировать Jesus Иисус потому что я родился на Рождество 7 января все просто я ленив Иисус Мене... Или як Антон Савлєпов, вял Ісус. У мене є знайомий, в якого день народження теж 7 січня, так що треба йому підкинути ідею про те, що він теж да, собі да, може да, десь вообще, використовувати. Так, в Мексі, де дуже багато Ісусів називають. я как бы, не отождествляю себе конкретно з тим самим Ісусом, просто це як ім'я. Mm -hmm. От в Мексиці много Ісусів, єс ніхто ні не проти цього. Ми завжди жартували, що мій знайомий вікове день народження 7 січня. Ми потім там всі зранку, звісно ж, там з сім'ями святкують. А потім всі йдемо святкувати. Вова день народження. Mm -hmm. І він каже, що ну його суперсила в тому, що він може перетворювати воду на вино. Тому що mm -hmm. завжди вино л'ється рікою. Слухай, я готуючись до інтерв'ю, зрозуміла, що е, приділяти увагу всім твоїм музичним проектам це можна написати монографію просто про те, чим ти займаєшся, з ким ти співпрацював. І я хочу тобі тут дати слово, виділити угу. якусь таку квінтесенцію своїх основних якихось можливо музичних проектах, е, які для тебе були важливі ну За весь період твоей творчості И на чому ты зараз сконцентрований Вот що для тебе зараз основно в работе? Основное сейчас это я сам. <сум> да, на карантине я осознал такую штуку, что зачем вкладывать силы, энергию, время в кого-то, если ты можешь это делать в себя. Поэтому, по сути, тем, чем я занимаюсь сейчас в своем сольном проекте, те, те же самые действия, которые я совершал в других. проектах. Просто это делал там, типа, работаю еще с кем-то. А потом, когда случился карантин, мы все сели дома, и всякая концертная и прочая деятельность остановилась, такая какая-то активная, и за счет чего можно было и передохнуть, и подумать, что ты хочешь как бы делать, как дальше как двигаться. И у меня в столе лежало очень много музыки написанной, так чисто фрофан для себя. И я решил, почему бы ее не сдать, и потихонечку начал издавать, и оно как-то Вообще, как бы, знаете, когда ничего не ожидаешь, то ничего и не теряешь. И я ничего не ожидав от собственного релиза, получил очень много и даже больше, чем мог бы, наверное, получить, когда я хотел бы что-то получить. Оно как-то так естественным природным образом потекло и идет. И э, как бы в этом моем сольном творчестве нет никаких там компромиссов. Я просто делал то, что мне хочется. Это, это чисто такая фурфан fun история. Я как бы пишу что-то какие-то коллабы с кем-то выпускаю вот весной. Это я выпустил фит с птицей. Mm -hmm. <laughs> До этого зимой выпустил с гениальным певцом украинским, который еще мало кто знает, Антон Крамер mm -hmm. Атоем э, моим так сказать э, ну, помимо коллег, таким другом мы выпустили такую хіп-хоп неосотивочку. Э, называется Слена. Это такой, наверное, в украинском рэпе какой-то такой пока что не, не освоенный жанр, потому что сейчас в сферу такого модного звука, трэп, где все несется, такой как бы, жесткий саунд, мы решили пойти чуть, чуть другим путем и сделать такой мягкий соул-альбомчик, где Слава читает рэпчик. Я, там мягенькую музычку всякую делаю и она очень многоура зашло и слава говорит что у него по охватным по релизам это было такой очень самый какой-то масшт... ну, больше всего как бы там банально там stories отмечали его а вот справа по Пошуків якогось такого звучання, от на що ти конкретно орієнтуєшся? Ти відслуховуєш, що зараз видають в світі, хто в якому стилі працює, там аналізуєш. Чи це виключно якісь інтуїтивні штуки? От як це конкретно в тебе відбувається? Ну я якби ні прям так конкретно конкретно не следжу, що відбувається і ну, в принципі і так всім, хто в цій індустрії замешан, как бы понимает, что в шахтах и все, в целом как бы ну все как... розуміють. В цьому та й проблема. Розумієш, зі всіма людьми з яким мені вже двалось спілкуватися, з людить. Ну, ну, То ось, хтось хтось какие типу, кто не розуміє. Є якісь виключення, типа, хто не, як так говориш, хто не наслідкує або не розуміє, ну да, там, я не знаю, ну не ми будемо, не будем брати всього там такі групи, як там антитіла, бізобмежень, как бы это просто какая-то локальная вообще законсервированная тема. И как бы, Но в целом есть те же там и Монатик, и Ваня Дорн, и Анука, и Манекен, которые как бы вот это новое звучание в Украине как бы и продвигают. И, Поэтому, ну не знаю, ну, мне кажется, нельзя как бы закрыться и не слышать то, что сейчас происходит в мире, потому что оно то повсюду идет. Плюс сейчас такой поток информации. Ты, даже если хочешь, не можешь этого где-то спрятаться. Тебе надо, не знаю, вот как я на той неделе просто уехал там на пару дней в Одесскую область, просто там не было связи, и все, ты не можешь типа ничего воспринимать. А так ты ж постоянно где-то в такси едешь игно гной, играешь, заходишь в магазин, там, продуктовые одежды. Ну, оно как бы везде. Но Сколько я не, не отслеживаю. Я, я просто более по каким-то вкусовым своим качествам слушаю музыку, и она, наверное, зачастую бывает какая-то в какой-то такое электронную, авангардную какую-то сторону. Ну, нет у меня какого-то конкретного, что -то. я вот слушаю только это. И, и, если зайти в какую-то там в папку Spotify, у меня в любимые треки там будет. Вот я отсюда собирался, там идет и рэпчик какой-то, пошел джазок, потом еще какая-то басановка, потом пошел, там, афропита, я такой думаю, ого. Угу" не визналення яке. Я я тебе yeah. розумію, бо я дай, yeah, я думаю, це так у всіх. На сам те деле, людина не може сказати: "Я вот слушаю только это". Mm -hmm. І Да, мені таж, мені завжди ставати ступор питання, коли мені питають: "А яку музику ти любиш слухати?". Я mm -hmm. не знаю, яку я музику люблю слухати хорошо. і дуже часто мені таж Spotify щось підкидає. Добро, бо мені отвід хорошу музику. Я слухаю хорошу. Так, хороший, да, нехай буде так. Е, uh, окей, okay, далі послухаємо пісню якраз з Отоюм, яку ти згадував, uh, недоступнути нам персоналу. Да, це це заглав Трек, вот, кстати, mm -hmm. какая была история этого альбома, что у нас изначально был полностью вообще другой альбом, и там был один вот этот трек. И когда мы показывали его фокус-группе, чтобы определить, кому что больше нравится, какой самый, так сказать, попсовый востребованный трек из этого альбома, все. типа указывали на эту песню и я подумал иго славе так давай сделаем полностью и пи в таком звучании может там было другое там мы были пожестче треки такие какие-то чуть-чуть там приэлроненные давай сделаем вот такой соу альбомчик и Uh, на всякою таку любовну тему. буде у нас love ловбук, love songs. Слухати мало uh. не єдиний, хто говорить про те, що ви збирали фокус групу. Так послу... Такі так Ні, ну це класно, це дуже так? класно, але багато ну мені доводиться зокрема спілкуватися, зокрема, з молодими артистами. Я мало від кого чую, хто дає слухати перед виходом епі, і дуже багато, ну як на мене, це така ну невеличка, але проблема. Коли в музикантів є позиція, це мистецтво. Ви не розумієте, що ми творимо мистецтво. Вот mm. хто захоче, той пойме. Ви пішли з іншого боку. Ви більше орієнтувались на аудиторію на якісь інші... Ну, знаєте, їх тут, їх якби питання. навіть не в тому, що аудиторія, а... тому що ти не завжди внутри адекватно можеш оцінювати ситуацію. Допустимо, по фокус-группі, групі от второй трек, перший понятно, всі доступно, але второй трек, который вибрала фокус група ну, по подсчетам, я просто mm -hmm. вел статистику, підсчитував. Второй трек, Фокус-группа выбрала выбрала тот, который мы со славой думали, что мы как бы, по нашему мнению, это был самый слабый трек на альбоме. И мы хотели его куда-то там в конец. Мы даже делали сбор Фокус-группы не не только для того, чтобы, как бы. А ты понимаешь, как сделать потом расстановку треков. Если у тебя не какой-то суперконцептуальный альбом, где там какая-то идет общая история, приплывает тебе это, то с тебя. Если какая-то общая концепция, там, вот, допустим, у нас то есть, было там, грубо говоря, любовное отношение между то э, ты можешь просто выстроить архитектуру своего альбома, чтобы было максимально интересно слушателю. Потому что кто-то, знаете, какие-то суперсильные треки кидают э, там, последние седьмым, там, восьмым, а Якби маса людей не доходить туди. І ця пісня, якби взагалі мало тому... Губиться. Це делалось навіть чисто для того, щоб просто давай паймемом, який трек-ліст зробити, щоб воно було. І перед тим, як ми послухаємо трек, мені ще хотілося запитати, ти обмовився про те, що ви співпрацювали з Славою, з Тоєм, але в першу чергу він твій друг. Як Ну, у нас як те так вийшло. Природно, естественно. Год назад, когда я вот начал готовить свой альбом, он у меня сначала был полностью инструментальный, так как я его изначально готовил для нового альбома The Cancel Band. Это был такой коллектив такой инструментальный хип-хоп. Но потом группа распалась, и у меня лежал этот материал. И на мастерской оде я издаюсь. В основном мы не сдаем инструментальную музыку. Ну, есть там парочка релизов, но как бы акцент все-таки идет на... Песенное творчество. И я подумал: так: ну, надо знать, что надо. Ну, это же хип-хоп-битыче. Он сейчас сверху каких-то рэпчиков рэперов э, положу, и будет у меня половина альбома инструментального, половина, ну, типа, с вокалом. И типа об, об, обманул систему. И понаписывал. А то это был тот парень, которого я буквально где-то в сети увидел. Я такой о! Так это то, что мне надо. Это, Он как бы представляет такую новую школу свежую, mm -hmm. которая мне как бы нравится. И по флоу, по читке, и вообще по энергетике. И мы где-то познакомились на каком-то джеме на базе Грингрея. И как-то потом начали так потихонечку общаться, потом я просто ему написал, что да, вот я готовлю альбом, давай сделаем фит. И мы встретились с ним на студии и выбирали трек, под который сделать фит. И было столько много треков, что он говорит, так давай сделаем айпишку, что ну, тут ну, это, ну, давай. И так где-то через годик мы уже выпустили этот альбом, mm -hmm. и в ходе. Это вот года мы общались, мы ещё делаем, вот я когда играл диджей сетом, он приходит ко мне, мы там фристайлим. Ну, то есть как мы начали в таком рабочем процессе сближ... uh -huh. сближаться, и он как бы выросло это всё в какие-то дружеские отношения. А, я больше хотела запитати про те, чи не заважає дружба uh, творчій роботі. Чи не Ну, uh -huh. ну как бы, ну, блин, это так громко сказано, работа. Ну, чтобы мы просто, ну, как бы делаем что-то вместе и создаём и Когда у вас сходяться ці вот конекти, uh -huh. контакти. Це навіть вообще роботу не можна назвати, тому що ідею все естественно і просто для мене просто написання музики і там, текстів, і, взагалі, от створення музики. Це рівноцільно ракетобудуванню в моїй голові. Це не ну це не працює. Я не розумію, як це робити, і тому я так серйозно про це говорю. І для мене це робота. І мені здається, що люди там просто ну яка це, це все одно, що ракету побудувати. І коли ти мені говориш про те, що це відбувається легко, просто ми просто сіли і просто написали IP. Я не розумію, да, так, того, то для мене за... це не просто. Ми когда вирішили вот, повністю помінити його под звучання вот доступ, ми весь IP сделали за Мы даже, ну, ну я... две неділи. Не секрет, а просто факт, в том, что мы даже не вместе это делали. Я просто вам присилав треки. я От вот такой трек, давай он говорит, окей, все, ми там через ні се дні підсилають уже голос. Афігеть. Ну тобто, я розумію, що люди абсолютно займаються справою, якою мають займатися, яка їм найбільше вдається. Ну, напевно. Ну все тоді <рес> далі. Так ми багато говорили про це. Слухаємо трек недоступно. версія 2.1 на Києві. Друзі, ви слухаєте Києва FM, це вечірнє шоу про муз. Мене звати Іра Ганах, і сьогодні в мене в гостях Єгор Гавриленко. Ака Лейсі Джізус. Не Євген. Я Єгор, я сказала. Єгор. <сміх> Ні, Я продовжувала. Я, <сміх> я вже на цей раз, така Ака нот Євген. <сміх> е, обмовився так трошки про. Про те, що в нас зараз в сучасному світі дуже багато інформації навколо нас, і це от було одним з моїх питань, бо я сьогодні е, прочитала новину про те, що Лана Делерей напередодні випуску свого нового альбому, в неї там в середині жовтня виходить новий альбом. Вона повністю видалилась зі всіх соцмереж. Видалась? Видалилась. Ага. Там всі свої соцмережі деактивувала. І я так спершу задумалась на тим, така типа, камон, ну видалила соцмережі, що тут такого? З іншого боку, в сучасному світі, коли артист розміром з Лану Делрей видаляє всі свої соцмережі, ну це все вона пропадає просто зі всіх своїх радарів. І я задумалась про те, наскільки сучасні люди є якось залежними від цих всіх приколів з телефонами, з соцмережами, з цим безкінечним листанням цієї стрічки. Ти відчуваєш для себе в цьому проблему? Бо я реально задумалась про те, що. Да, а чи можу я видалити свої соцмережі uh -huh. і просто випастися? Да, я відчуваю, тому що це найголовніший таймкіллер в моїй житті наприклад. І. Ну, би це ну, как бы такой вірус, який треба бути очень сильним, щоб. Себя организовать. У меня вообще, типа, я и как бы и лезет, я не организованный, хотя многие говорят, что я много делаю. Но из того, чтобы я мог делать, я наверное делаю, ну, может, 30%. Потому что я супер неорганизованный парень, и все думаю, блин, надо куда-то пойти на какие-то курсы самодисциплины. Потому Без что. с собой. потому что, да, хочется много каких-то идей и вообще планов. Ну и просто хочется больше, пока есть силы, энергия, молодость, творить и создавать. Учитывая то, что я как бы не только там музыкой занимаюсь, чем есть какие-то там другие тоже творческие всякие деятельности, но Знаете как? Ну, опять же таки, вот она удалила эти все соцсети, и все об этом говорят. Это типа медиаповод, медиа чтобы они говорили. И буквально недавно с кем-то я общался о том, что вообще эти звезды такого уровня, я не думаю, что они прям ведут эти свои соцсети, соцсети и ты можешь даже аккаунт Ланы Рей или Брэд Питта в Инсте просто использовать в личных, как называется, в личных. В личных целях, можешь его использовать просто как заметки. Но ну, ты будешь писать, бред у питу, что-то он никогда не прочитает, никогда тебе не будет отвечать. Можешь туда какие-то цены, информацию свою скидывать. Стіхи, але при тому, ну я дуже ну, принаймні. Я не знаю та ж, наскільки це правдиві штуки. Я не можу стверджувати, але я там бачила якісь там чи відоси, чи скріншоти, коли там фанати Just For Fun пишуть там Біллі Айліш, і вона просто бере і відповідає. і вони Такі а Боже, мені Ну, Біллі Айліш що така молода, якби мені кажемо, якби ще може вриватися. Ну опять же таки, представляєте скільки запросів у Біллі Айліш в день? Ну, ну таке мірови я Не знаю, скільки там ідуть входящих там в інстаграм, там, мільйони. Ну, может, она и ответила кому-то, но это же не так, что она со всеми общается. Mm -hmm. Но это масштабы такие, что мне кажется, из этих масштабов э, этим людям уже перестает быть интересным, вообще, эта движуха. Им как-то может быть действительно хочется соединения, потому что помимо соц... соцсетей. Ані якби живуть в такому мірі, що і там не знаю, погуляти не можуть спокійно. Якщо вже згадала про Біллі Айліш, ти бачив цей документальний фільм? Ні, ні. Не, не, не От я подивилась при тому, що я ніколи не цікавилась особливо її творчістю. Я знаю, що є таке Біллі Айліш, я знаю, що вона там випускає треки з і бла бла бла. Але вийшов тоді цей фільм, і я така: окей, ну просто подивлюсь. Ну, я була в шоці. Зокрема, мене дуже сильно вразив оцей от кон контекст того, що на неї дуже сильно давить весь світ, і що ти на показі у всього світу, і ти не можеш дійсно, от просто десь піти, просто побути з рідними, просто провести час і не, не бути на, на да, увазі. Легко. Тут, как бы, наверное, все загальнікоту. Якби мабуть, всі мої артисти стремимося до якомусь успіху і популярності? Но... Чи готові? Evet, yeah, так, да, чи готові. І навіть, як би, є якась вот лампочка, де там вдалеке горить, да, то, то, що всі хочуть обрести, але не розуміють, наскільки буде яркий світ цієї лампочки. І що, як би, навіть буде взагалі складно дивитися вокруг. І... От ти для себе думав про це, якщо ця лампочка для тебе сьогодні, завтра, через місяць дуже яскраво запалає? Ну, я, як би, адекватно оцінюю ситуацію, розумію, що я не буду ні Біля Айліш, ні Монатиком, ні, тому що я, як би, Просто, грубо говоря, мы тейкс, композитор, делаю музыку. И не знаю, для меня как бы и нет какого-то желания, чтобы быть там на бигбордах и в телевизоре, и везде у всех. У меня, как бы, желание. Другое, как бы я хочу востребованности и популярности, но не в плане того, что твой фейс знают все, а в том, чтобы твоя музыка просто была прослушиваемая. Потому что есть много ребят, которых. Ну, как бы, по сути, у нас на улице никто не знает, но они, как бы известны по миру, их слушают. Вот, допустим, есть такой битмейкер, сам продюсер Клим Бит Это типа испокон веков это такой, можно сказать, отец битмейкинга и хип хопа в в Украине Но э, помимо тусовки его никто не знает, но э, цифры стримингов у него. Ну, не меньше, чем у Дакуки, у Луны. У него там что-то 300 тысяч слушателей в месяц на Spotify. Это только Spotify. Ну, круто же. И это как бы ты чувствуешь свое, как бы, не то, чтобы значимость, но ты вот делаешь музыку, ее слушает. То, что, как бы, мне кажется, хочет каждый... Арт. Кожен артист. Ну, не кожен, знову ж таки. Тебе, тебе рухає така ідея. Клас, ну мені це подобається. Тому що знову ж таки багато э, музикантів хочуть, щоб їх впізнавали на вулиці, щоб їхня ну, там... Это, там, там... Как би, такой, ну, якби такое, ну, типу, естественно, но, мені каже, це швидко надої Ну, тебе там год э, підтішить, твоє самолюбіе, егоїзм, а потім ти просто не зможеш сіль по хлібу вийти. За півком, наприклад. Ну, эм... Мене особисто, це мої якісь страхи, лякає м, така сучасна штука, як cancel culture. Тобто, коли, коли починають, ну коли зараз е, дуже активно починають там кенселити в плані от, блін, оці от. Англіцизми, які просто влізають в мову, і коли ти намагаєшся, оці знаєш українські замінники знайти і пояснити, що це означає. Е, ну, зокрема, коли був скандал е, з Кевіном Спейсі, коли там ці всі про харасменти, ці всі е, скандали почали вилазити, його почали зокрема в соцмережах кенселити, і в нього забирали там головні ролі, тобто його не брали там в нові проекти, mm -hmm. і в, в, весь цей тотальний хейт. Тобто, ну людина позбулася, якби свого основного за. Робітку, і чим він там? Mm -hmm. Займався, і от, оцей тотальний хейт в соцмережах. І я потім почала слідкувати десь за якимись такими випадками, і коли там починали в якихось відомих музикантів або там композиторів, знаходили пост десятирічної давності в Твіттері, де він щось там сказав про людей з інвалідністю, і йому там піднімають ці пости, починають зараз згадувати. І людина так само втрачає якісь свої ну, роботи чи нові проекти. Мене ця штука, чесно кажучи, дуже лякає. Зокрема, от соцмережами, і я вже десь ну, боюсь там зайвий раз десь там написати щось в соцмережах, тому що є ймовірність, що колись мені цю штуку десь пригадають. В mm. тебе окей, все з цим. Ну я такий, взагалі парінь, Который... Який... я в кої мірі даже люблю такі речі. Підпалювати п'ять точки у Фейсбуці. Ну, типа, не только в Фейсбуке можно, и в жизни, но я как бы, uh -huh. и, знаете, тут все зависит, наверное, от того, насколько человек силен потом удержать этот удар, если тебя начнут там хейтить и все uh -huh. это, ну, не все, конечно, это могут, и, наверное, если нету каких-то скиллов, потом как бы... Аргументированно отвечать на это все, и это то, наверное, стоит, наверное, да, следить за словами, за речью, что ты говоришь. Потому что сейчас действительно такое время, что ты даже ничего плохого или злого не в уме как бы не держишь, не думаешь. Ну просто, допустим, как-то ты так выразился как-то не так. И, и опять же таки, как-то не так для кого-то. Для тебя это нормально. Потому что, допустим. В моей жизни часто мне кто, ну, там какие-то близкие, приближенные люди говорят: Блин, ну ты вот так сказал, это типа нехорошо. Или там это, Я говорю, так что, я вообще ничего плохого, вообще не имел. А говорит, ну поэтому. Такое, знаете, опять же таки, черный пиар тоже пиар. Главное, чтобы тебе говорили. Mm -hmm. У Алины Паш, когда был этот э, весь разгон с э, где там на Майдане, она выступала mm -hmm. и потом начала стоять. Это был самый мощный ее подрыв, потому что статистика переходов на нее и ну как бы внимание на ее особу просто там в 3-4 раза взорвалась, и как бы надо просто бути сильно ліністю, і мати мозги, щоб как бы, хорошо этот удар. Ну, от, коли ти говориш про сильну особистість, так, я розумію, і от про чорний піар, коли на тебе лється тонна хейту, і ти розумієш, що та твою особу помічають, на тебе там переходять, клікають і mm. ще щось, але це все супровод... Ну, Я зараз маю на увазі зовсім іншу ситуацію. Я собі там згадала про якісь інші випадки, коли там когось починали дуже жорстко хейтити. Але я така, вау wow, камон. От я б не хотіла там, щоб моя особистість стала відомою за рахунок того, mm. що мене там 500 тисяч mm -hmm. людей в інтернетах ну, же, дуже таки, жорстко да, да, ну, Там же как би хейт може бути може... Может быть, обоснованный, а может быть абсурдной. Допустим, с Алиной Паштак на Майдане, мне кажется, это был абсурдный хейт. Потому что ничего как бы такого ужасного она совершенно не совершила. И что? Но это был классный перформанс, она подготовилась, там, написала этот стих и, там, под этот коллектив барабанщиков зачитала этот рэпчик, опять же, таки в поддержку того. Ради чего всего делался это, что был день независимости, кажется. Mm -hmm. Все там было концептуально. кто начал писать, что-то там гимн испортил, там даже, же не гимн читал. кто начал говорить, что это там знущалась над Україну. В чем значение? Просто сейчас идет. Это люди, опять же, такие, которые законсервированы, и їхнее мышление не выходит дальше телевизионных каналов и не знаю, саундтреков, антител, без обмежень и все вот этой плеады. Потому что люди ну, как будто действительно не, не видят, что происходит вокруг. Ну, это же классно. Ну блин, а что вы хотите э, слушать на День независимости, не знаю, там. Антитела и Бузубмаж? Не, ну там, чтобы вышел, вышли какие-то, э, блин, ну не знаю, ну, винник, да, или что. Ну, опять же, винник тоже для кого-то, как мы видим, хороший персонаж. Ну, как бы он действительно классный мужик. Просто к тому, что он должен двигаться все. Если мы будем молодых, всех вот так набить... И не будет у нас развития, может, как бы Украина это Европа, так давайте двигаться в Европу. Класс. Поэтому, ну, Алина Паш, допустим, был необоснованный хейт. Обоснованный хейт был, допустим, там, про Алену, Алену с этим дрифтом. Там, как бы, был какой-то непонятная вообще ситуация. Ну, все, ну, как бы, опять же, таки. И тут же в этих ситуациях проверяется артист. Кто есть кто? Mm -hmm. А ви собі думайте, хто є? Хто і робіть свої висновки? Окей, yeah. okay. далі е, я пропоную послухати якраз е, цю пісню з Олею Чернишовою і Антоном Крамером танго mm -hmm. під дощем. Дуже люблю цю пісню. Пам'ятаю, коли прислали її тільки, от ще там до релізу. Ми з Дімою нашим музичним редактором слухали і такі А, оце Оля. А ні, оце Оля. Тобто ми не могли роз... розрізнити і вообще да, не поняли, я... як так вийшло. Да. Розкажи, будь ласка, де ви взагалі Антона знайшли і як цей трек народився? Угу. Антон, блин, ну, мені каже, це знаєте, найнеоцінений артист і певець нинішньої молодої сцени української індії. Я Антона знав, помню, як то в метро Сергія Мартинова. Це Он говорит, я сейчас, типа, занимаюсь таким парнем, говорит, это вообще, типа, будет разнос полный, типа, это что-то невероятное. Я такой, да, во, ничего себе. И потом начал следить, что Сережа вот там выкладывал какие-то ви видео, прямые эфиры. Я такой, ну, интересно, да, парень с таким фальцетным голосом, классно поет у него. Есть такая, какая-то, знаете, невинная, английская невинность. И когда он поет, и когда ты слышишь живую, тебя не может оставить это равнодушным. И потом как-то пути их не разошлись с Сергеем. Сергей не занимался. И я вот постоянно все ждал: Ну куда же он что-то выпустит, когда же. Ну, потому что, как бы, уже внутри тусовки уже о нем знали. А кто не знал, ну, слышали о таком парне. Но как бы нигде в соцсети, помимо Инстаграма и каких-то видео под гитарку, ты не мог ничего найти. И и в конечном итоге я такой хочу что, сделаю фит с Антоном. Написал ему говорить, Антон, давай фит. Он говорит, давай. Я ему прислал музыку, причем я ее запис... написал супер быстро, куда-то я там шел. И у меня там были какие-то полчаса или часов. Я сел, накидал эту рыбку. Миним... Вообще, минимал аранжировка отослал Антону. Он через три дня пришел ко мне домой э, Показать, что он придумал. И мы сразу же, просто в айфоновские наушники, записали вокал. И и он поет, и я такой: гений! Гениально. И все, и мы так этот вокал да, даже оставили. Мурашки, да, мы побегу. оставили этот вокал, и мы даже мы пытались его переписать, но это было не лучше. Вот так, вот так это, знаете, как было божественное проявление какое-то. И я тоже был. Был и есть, вообще безумно рад и счастлив, что у меня в моем, так сказать, трудовой книжке есть этот трек. Мне кажется, это одно из наверное, самых лучших, что я пока что сделал. И Ну и благодарен Антону, что у нас получилось так легко это все. То есть, опять же, таки, видите, все природное, естественно. От я тільки хотіла, знаєш тебе про це запитати. От знову ж таки, от я з тобою говорю, і в тебе ну все просто. Ну тут музичка за час, ну тут от вокал в айфоновські наушники. Получилась, ну, геніальна пісня. І потім там до мене приходять якісь гурт, який там. Півтора року пешу, mm. пи, і пить. і время не то. Так, все у нас вот, у многих артистов, даже молодых, немного еще вот эти устои, какие-то староверческие, вот эти 90-е, что надо писать альбом там долго. Сейчас не нужно писать альбом. Сейчас нужно интенсивно, регулярно выпускать песни. Каждый месяц хотя бы. Потому что сейчас время не то, что, ну, послушать твой альбом, но они вот послушают его столько же, столько, сколько и песню. потому ну вот окей мы готовим альбом с альбома сколько берется ну максимум два фокус трека куда рассылаются там радио куда то то да, все все остальное оно же проходит мимо ну грубо говоря как бы прям, при уважении ко всем альбомам которые выпускаются это как бы вода ну только для фан если у тебя есть фан база уже естественно Ну, когда молодые артисты пишут там полтора, полтора года этот альбом, ну, как бы это не знаю. Ну, конечно, хочется что-то сделать масштабное. Если какой-то действительно концептуальный альбом, с какой-то общей идеей, саундом, как-то, ну, что это было? Не просто сборник песен, которые там рыжишь, ты уже какой-то перфекционизм твой, твой уже там с ума сходит, и ты уже там пилишь, пилишь оно уже время прошло, уже не актуально, и ты уже перегорел, и уже нет. Тут, знаете, вот что самое главное. Вот у тебя есть какая-то идея, вот какой-то импульс. На самом то деле все это творчество это же как бы. ну, Просто мы транслируем какие-то Всевышние просто энергии. Ты просто как карандаш в руках Бога. Тебе тобой просто пишут. И ты должен ну, как бы хватать этот момент. Которые, как мы все празднуют, называют поток, вдохновение. Ты просто берешься, сдаешь эту музыку и должен сразу ее выпускать, потому что оно актуально именно сейчас. Актуально даже не по трендам, а актуально в плане энергетического наполнения. Потому что, когда оно лежит ну, грубо говоря, в холодильнике там лежит там замороженные овощи. И вот же, когда ты их там будет, ты можешь и через два года их разморозить, но они уже будут ну, совершенно не те. Я виріжу цей шматочок, і знаєш, на случай важних переговорів. Буду, буду вмикати. Окей, okay, друзі, далі слухаємо танго під дощем. версія 2.1 Друзі, це вечірнє шоу. Про муз. Мене звати Іра Ганах і Єгор Гавриленко. Сьогодні Акаль Лайзі Джизес у нас в гостях. Наостанок. Розкажи нам, які в тебе там плани, чим ти зараз займаєшся. Я бачила по сторіс, причому дуже дивно, що я бачила не в тебе там конкретно в інстаграмі, а десь там в своїх знайомих, зі Львова, що ти там десь виступав, там ще десь виступав, mm -hmm. і, і з тим ти працював. В тебе щось несеться постійно в житті. Я так розумію. Чим зараз конкретно mm -hmm. ти займаєшся в музичному плані? Чи можливо тебе десь можна послухати якийсь твій сетік, або mm -hmm, mm -hmm. не знаю, десь тебе наживо послухати? Uh, наживо, от сегодня. А, Вчера вчера мы приехали с Харькова. С Святое мы были на премии Рэп Awards. С чем я тебя, от... твои и витамины? Ты отримал как да, саунд-продюсер року. На да, так, я, я знаю. К сожалению, от... отрымал саунд-продюсер рока, а не рэпа. Ну, тоже приятно. Ну, так получилось. Ну да, как бы без шуток было. Во-первых, мне вообще удивительно, что я попал в этот лист номинантов. А в следующий шаг, естественно, у меня уже было удивление, что ребята отметили и решили мне дать эту номинацию. И я как бы в какой-то мере оглядываясь за вот эти сколько сейчас? Сейчас сейчас, что у нас сентябрь, за эти 11 месяцев сольное творчество, я понял, что я уже как бы немало сделал и думал, ну, что, я достаточно достоин этой награды. Потому что я сделал за 11 месяцев немало, мог бы больше, если бы не ленился. <свят> <свят> И уже прошел курс самодисциплины. Ну, вот сделал немало. Я как бы. Сколько что? Я выпустил альбом, я выпустил сингл с Антоном, выпустил ip с этой птицей Лил Клюво, э, с Атоем. И... Сколько там, відеокліпи, анімаційно, зробив мультик з класних опять, Мені не вкладається в голові, ти що ти кажеш, що ти лінивий і стільки всього ти встиг зробити. Mm -hmm. Я не уявляю, скільки б ти робив, якби ти не лінував. Типа, <laughs> да, да, вся Хочется, індустрія да. це були б твої проекти і продукти. Ну, наверное, да. так. Ну... Не знаю, посмотрим. На все воля Божья. <ріх> ну а что, я сейчас планы, планы, какие планы? Сейчас хочу успеть что-то сделать, выпустить до конца этого года. Мы хотим также с Атоем. У нас есть те песни, которые не вошли в этот альбом. Они другие по звучанию. Хотим их релиз сделать. Ну, один сингл это точно, точно будет сольный, В сольном творчестве я как бы понял, у меня есть несколько векторов, которые я хотел бы сделать. Это будет все-таки EP, и, и синглы. И один вектор будет, наверное, экспериментальный в какую-то сторону с какими-то украинскими. фолками. Фолком. Вот, мне хочется вот, как бы попробовать. И, ну, Если, я найду, если я найду как бы, подходящий материал, Потому что я как бы сейчас ищу и не совсем мне подходит то, что мне хочется. И вот меня Оля Чернышова, она как бы в этой штуке этно прошарена, она и сейчас она и раньше участвовала, такой есть коллектив Древа, или он сейчас есть. Она же была там участником, mm -hmm. кажется, сейчас она поет или какой-то там другой. Ну, в общем, какой-то она этно тусовке там тусуется. И надеюсь, Оля мне поможет в том, чтобы откопать супер самое какого-то неистого дикого пения Українского. Меня просто хочется такой, чтобы это было э, в прям по энергетике, как в племена поют. А потому ты что чув, як співає народним вокалом Настя Шевченко. Як вона просто коли тільки-тільки починала вести mm. свій ну, она... вона приходила колись до мене, і вона коли заспівала народним вокалом, бо, виявляється, вона ще теж в якомусь колективі співає, і я вкрапленням. Ну там зовсім вкраплення були. А вона заспівала якусь народну mm. пісню, і я ну я взагалі не очікувала. Пропала, що вона да, так, так, да, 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 да. її немає. І я пам'ятаю те, що вона розповідала, що для неї це був просто як Спосіб самовираження, от їй треба було там тих 3-4 трека випустити, вона їх випустила і все. Тобто вона більше в ці всі штуки не грається. Їй И да? було це випустити, і вона mm, пішла. Інтересно. Ну, тоже как бы как комета. Ну так, так, і та, і що, і буде ще моє направлення, я зрозумів, що так як а, а, я не, так сказати, ні Тієста, ні Ван Бюрен, і у меня нету каких-то мільйонів стрімов. Я дел, могу делать максимально музыку, которая будражит мои самые там тайные при, пристрастия и самые странные музыкальные желания. И будет еще такое направление, где это какой-то, наверное, какая-то не знаю, какая-то электроника, может быть. Не знаю, как это назвать. Просто будет какой-то такой еще вектор музыки, максимально странный. И, может быть, если получится, я де-то Вообще, да, у меня в планах мечта моя, как бы такая, чтобы чуть расширить свои границы и не быть закупоренным вот, вот здесь, вот в рамках Украины только будем надеяться, что как-то со временем рассосется вся эта ситуация с пандемией, вирусами, всей этой штукой. И будет э, также легко ездить за границу. И хочу вот как-то расширять себя, потому что если это возможность, есть желание, почему не пробовать. Просто попробовать. Не пойдет, так не пойдет. Ты же не знаешь, когда не, не, не попробуешь, не узнаешь. Тем более, есть кейс. У нас просто, знаете, вот, как бы такая тема, что у нас нет вот этого пути, шелкового, так сказать. <реш> который налажен, и вот mm -hmm. артисты наши могут, типа, знаете, так же говорить о там, туре, где-то по Европе, как о туре по Украине. Для mm -hmm. нас это вообще не свойственно, и мы только все мечтаем об этом, о как каком-то святом Граале, типа, mm -hmm. вот, бы, поехать, там этот. А просто как бы не протоптанное, и надо протаптывать. Вот хочется протаптывать, mm -hmm. и, может быть, не знаю. Mm -hmm. З помощь, помощью може как то й протопчиться, а может, і не протопчиться. Ну знову ж таки, твоїми словами, поки ти спробуєш. Не будеш знати, і це дуже, дуже важливо. і Мені здається, це можна використати в будь-яких сферах. Це не обов'язково про музику, там про творчість. І я десь себе теж ловлю на така камон. Якщо я не спробую, я не буду знати, чи в мене вийде, чи не вийде. Тому, друзі, я маю надію, вам сподобалось, бо мені сподобалось дуже сильно. Я дякую тобі. Я від тебе таку порцію натхнення отримала. Як би це не звучало, десь я собі якісь тезиси в голові так само відклала. Маю над чим подумати. Дякую тобі, що знайшов час. Ми на Останок слухаємо а пісню. що слушаємо, кстати. I need to stop. Ти mm. yeah. да? хочеш То щось нет. інше послухати? То можна йде. Ну, значить, слухаємо mm -hmm. цей трек. і чекаємо тебе з новими релізами. Дуже мені цікаво послухати, що там фолково у тебе вийде. Окей, um, okay. мені <laughs> Друзі, ви слухали Києва ФМ, це було вечірнє шоу про мус. Мене звати Іраганах. Почуємось, коли почуємось. Що середи. Як лише стемніє о десятій вечора. З'являється він. Закон, Закон. векс. Найтитулованіші пісні та виконавці світу. Найкращі твори усіх часів та народів. Про музикантів, музику і життя. Закон вексклярського. Київ, 98 У Києві 20-та година. Про муз». Справжній радіочасопис про сучасних музикантів. Розмови про музику, життя і творчість. Про муз» з Ірою Ганах. Теплий ламповий радіоглянець. Про муз». Про муз. Версія 2.1 на Києві ФМ.